Добрый день. Вы дивитесь телеканал «Социальная краина», а также Черноморская телерадиокомпания. У студии Константин Крупский, поруч земной Антонина Бузила. це координатор благодейного фонда «Крыла Фениксу». Будем говорить и про деятельность благодейного фонда «Крыла Фениксу». Добрый день. Добрый день. А, начнем с того, что сделано. Как говорят, что сделал, что сделано, чем сердце успокоится. Да? Какая-то есть такая а, поговорка, там, или была она, там что-то в общем такое. А, итак, вот что сделано за год, наверное, да, существования уже благотворительного фонда? Ну, официально, да, уже, в принципе, в июле месяце мы можем праздновать маленького такого как бы, да, юбилей. Но это что касается именно официального. Что касается, да, начала работы волонтеров под эгидой Феникса, то это, конечно, ну, то есть был март месяц. Но, да, официально, можно сказать, с июля месяца мы уже много чего сделали. Угу. А вы начинали э, с, там, с одежды, а сейчас уже, я так понимаю, по Фейсбуку вы даже и питанием уже занимаетесь. Или раньше вы начинали там с биноклей? С чего все начиналось и к чему вы сейчас пришли? Ну, начиналось все с минимального обмундирования, скажем так, это, слава Богу, уже далекое прошлое, полтора года назад, да, потому что уже, можно сказать, далекое. Много событий, много эмоций, много впечатлений и много чего сделано. На данный момент, ну, скажем так, нас надо делить. Есть волонтерская группа, которая работает непосредственно в Министерстве обороны, при Министерстве обороны, а есть благотворительный фонд «Крылья Феникса». И это структуры, которые дружат, взаимодействуют, но деятельность мы распределили между собой. Поэтому питание у нас идет, да, но в основном – это на гуманитарном уровне, то есть это не глобальное да, питание бойцов, ребят, а именно помощь. Это может быть специализированное питание, медицинское. Да, это может быть продукты питания, которые отправляются волонтерами непосредственно на Восток, либо же военными, которые к нам приезжают забирают коробки, кто что, как бы принес, кто что подарил и отвозится. Ну, это, скажем так, это совсем такая маленькое ответвление от основной нашей деятельности. То а есть... основная ваша деятельность? Основная наша деятельность. То есть за год было принято решение, что любая организация, она должна быть каким-то образом структурирована, да? То есть должны быть четкие, четкое понимание нашей деятельности, четкие задачи. В принципе, что мы сейчас воплощаем, воплощаем в жизнь? Это проекты, ряд проектов уже прошел. Шёл, да, они уже закончились мы их успешно завершили о которых я как бы расскажу более подробно ряд проектов и активно работает на которые активно собираются средства и соответственно есть ряд проектов, проектов которые вот-вот должны запуститься и самого актуального сейчас на данный момент в нашей деятельности это проект мобильные постирочные кунги то есть ну кунги это кузова обычные военные. Амбициозный проект 10 кунгов уже введены в эксплуатацию. То есть мы попробовали. Всем понравилось, они работают, они оснащены современной э, техникой, то есть это стиральные машины, это сушильные машины, ну и все необходимые внутренности, то есть подводки, трубки, генератор, баки, ну сами понимаете, как может действовать большая как бы да э, химчистка на колесах, можно mm -hmm. сказать. Э, вопрос крайне актуален на данный момент. Мы пришли к лету, мы пришли к жаре, мы пришли к э, э, да к тому что Форма у ребят достаточно быстро изнашивается. Все мы знаем, что есть ограничения по форме, и поэтому как бы надо ее беречь и вообще ребят беречь, потому что это элементарная как бы, да, гигиена. Поэтому на данный момент мы взяли еще 20 кунгов ну и еще 20, надеюсь, что мы осилим. То есть в общей сложности планируется сдача в эксплуатацию 50 кунгов. А они как? Они вот будут ездить по линии фронта там или как-то вот, как, -то как -то а они будут? Или они заехали и постоянно там стоят? Говорят, разные вариации, опять же, на эту тему. Есть кунги, которые работают в тылу, есть кунги, которые отправляются непосредственно на передовую. Маленькие на колеса, большие без колес, ну и так далее, и так далее. То есть то, что нам дали, в каком виде, совершенно в жутчайшем, если честно, виде, они исполняли разные функции, то есть кузов нулевого уровня, он может быть, он мог быть как медпунктом, он мог быть что-то типа поварешки, да, там, где ребята кушали, что-то типа было офицерского в спальне, вот, ну, они изношены, они, естественно, не покрашены, ну, то есть они в очень жутком состоянии, приходят к нам, и мы уже их монтируем, красим, белим и производим, да, вот технич технические все работы, чтобы все функционировало. Поэтому распределение идет по воинским частям и по, собственно говоря, ребята как бы уже сами решают. Остаются они здесь, потому что здесь они тоже необходимы. Также они, конечно, необходимы очень а кроме постирочной, там есть душ, допустим? Можно Принять, есть. На данный момент эти проекты без душевых кабин. А кунг кузов нулевого уровня, чтобы гражданский это понял, это на что похоже? Ну вот у нас по городу ездит там, допустим, аварийная газовая, да, а зимой у нее там буржуйка стоит, она такая коптит и весело ездит. Что-то вот, нас. да, да, то есть это такой железный, скажем так, ящик, да, с небольшими оконцами. Mm -hmm. а, ну и соответственно, как бы в основном на колесах есть такая вот треугольная штучка, которая цепляется к непосредственно. А каким образом собираются средства? Потому что я, допустим, читал сообщение у вас на Фейсбуке о том, что Бердичев, да, по-моему, да, Бердичев, да, крылья есть Феникса Бердичев, резко уменьшаются объемы поставок. У нас больше нет возможности доставлять грузы в таких количествах, как ранее. На карте на данный момент 50 гривен. А вы говорите, что вы хотите... 50 кунгов да. получается. И это же все за счет ну, просто поступлений благотворительных, благотворительных взносов. взносов. Совершенно верно. Ну, ситуация с финансированием, с помощью, она действительно сейчас более печальна, чем была отправда никуда не уйдешь. Люди очень хотят помогать, действительно очень хотят, но, к сожалению, то все мы знаем, что у нас тяжелое экономическое состояние, и, естественно, это также отображается на гражданах. Поэтому финансовых, финансовой помощи меньше, но, тем не менее, мы копеечка к копеечке, каждый, собственно говоря, каждую гривну складываем и надеемся, что постепенно у нас все-таки это получится. Благотворительно взносы в основном идут, то есть мы активно работаем, стараемся работать открыто, по белому, по расчетным счетам, по безналу выкладываются отчеты на нашем сайте. Опять же, по любому проекту на главной странице иконки каждого нашего проекта, точно так же по проекту Кунге, вы заходите, вы видите четко фотографии, то, что мы уже сдали, то, что к нам поступило, как это комплектуется, а также финансовые отчеты, поступления, и, соответственно, затраты. То есть на данный момент мы на эти 20 кунтов, кунгов запускаем э процесс закупки всего необходимого. И все это как бы любой человек может красиво проследить у нас на сайте. А не может быть это человек какой-то, ну, там, э, враг, противник, который потом может быть это отследить и понять, куда вы завезли э, оборудование, амбудирование, кунги, где они стоят. Ну, то есть как бы военная тайна. Т Теперь же надо как-то вот, как -то вот отчет готовить, но еще и думать, что а вдруг не тот человек зайдет на сайт, на Facebook и посмотрит. Ну, что что касается сдачи в эксплуатацию, то такой информации мы на сайте не предоставляем, но при необходимости, да, мы можем ее предоставить. То есть, в принципе, это же не военный объект. Uh -huh. это нововведение какое-то да, это помощь ребятам, это не склад оружия, это ну, то есть не боеприпасы, это всего лишь э, мобильная постирочная да, установка. И если как бы враг решит что это очень сильно ему вредит да, нет. стратегически, то э, ну вы же понимаете мы же такие мы же не сдадимся, мы построим еще мы сделаем mm -hmm. еще есть и другое сообщение вот тут я цитировал на фейсбуке из бердичева есть другое написал александр ермошин Александр Ермошин, о том, что обстановка накаляется, враг готовится лезть вперед. Много чего хочется написать о передвижении наших войск. Но, простите, не могу. И дальше вот по поводу настроения. Очень приятно наблюдать нашу армию, такой, какая она есть сейчас. Холодная решимость, огромный боевой опыт, высокая техническая готовность и желание идти вперед. Готовимся к наступлению, что меня очень приятно удивило. Не останавливаемся, присоединяемся. Ну, скажем так, то есть здесь, конечно, Александр больше рассуждал на тему военных действий, да, правда, неправда, вы же понимаете, это социальные, социальные сети, во-первых, во-вторых, это индивидуальное мнение каждого, конечно, основываться на этом, там, что все, мы наступаем, ну, вы же ну, как бы, здесь мы рассуждать, наверное, за это не возьмемся, то есть э, я думаю, что Александр в первую очередь нес мысль о поднятие духа людей, чтобы мы не сдавались, чтобы мы взяли второе, третье дыхание, попробовали его в себе найти и идти дальше. То есть как бы наша деятельность, она больше здесь локальная, да, как говорится, в тылу. То есть мы как обеспечиваем. А что касается военных действий, боюсь, что это как бы... Ну, мир, не можем а рассуждать. Люди, тему. судя по активности, они как бы подустали, да, наверное. Даже не финансовая сторона, наверное, а просто человек уже э, переключился на лето, пляжи, море, солнце, отдых, путевки, вот куда-то в эту, наверное, больше сторону. Вы знаете, вот был такой момент, вот знаете, есть весенние осенние обострения. Депрессия. Вот весеннее, да, обострение такое, ну вот, наверное, чувствовался э, спад эмоциональный у людей и усталость, но... uh последние месяцы работы они показали, что вот действительно опять почувствовали, что надо бороться, опять почувствовали, опять воспряли духом. И мы надеемся, что мы на такой ноте еще очень долгое время продержимся и э, будем помогать ребятам и в дальнейшем еще больше. Будем а, стараться, по крайней мере. Э -э -э, да. Эти кунги, мобильные постирочные комплексы, то есть какая-то часть уже работает, да? Их? Да, 10 кунгов сдано а, учитываются какие-то там пожелания со стороны ребят, что вот здесь не так, вот тут много тесно то есть чтобы остальные там допустим 30 уже с учетом пожеланий там чуть-чуть модернизировать ну скажем так учитывается не, не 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 только да пожелания ребят но и технически техническая работа тех конгов которые уже работают есть какие-то недочеты вы же понимаете что проект он как бы возник вот так вот идеей проработали ее инженеры проработали техники но любая машина может как бы да, экспериментально давать какие-то недочеты. Но э, вот каких-то там критических моментов не наблюдалось, потому что Кунг, в принципе, абсолютно спокойно вмещает в себя две стиральные машины, две сушильные машины и все необходимое оборудование, ну и остается место так приблизительно, даже если в маленьком Кунге, для двух-трех человек спокойно развернуться. Я знаю, что вы находитесь на Московском проспекте, это не секретная информация, да? Нет. На Московском проспекте 21. Совершенно верно. И я знаю, что есть другие организации, куда ты можешь там принести какие-то вещи или прийти лично и оставить то, что тебе там, допустим, тот же порошок для стиральных машин. То есть вы принимаете такую помощь? Вот я приехал на машине, и у меня есть там два пакета стирального порошка. Я услышал про 50 кунгов, на которые вы замокнулись. Я говорю, ребята, вот там вот для одного кунга, я не знаю, там на полгода, наверное, там два пакета там 20 килограмм то должно хватить. Фонд «Крылья Феникса» принимает абсолютно любую помощь. То есть даже если это вот, зимой, например, была баночка меда, мы с удовольствием встретим человека, проведем, покажем, как мы работаем. Да, если это, скажем так, подарок в виде 198 тысяч упаковок препаратов определенных, да, обезболивающих, то мы тоже это с удовольствием примем. То есть у нас нет никаких ограничений. Мы не агитируем, мы просто говорим о том, что помощь нужна, помощь нужна в любом виде, и мы не говорим о том, что вот только деньгами, да, и, ну не дай бог и все. Ни в коем случае. Если у человека есть желание э, приобщиться, например, к тому же при, э, проекту Кунги, он может не подарить нам деньги, да, не сделать благотворительный взнос, а купить генератор, например, и об этом мы напишем, об этом мы расскажем, мы не стесняемся говорить о тех людях, которые нам помогают. А проект, который э, сейчас вот это кунги, которые были уже, мы о них можем вспомнить, потому что я вижу у вас набросанный план. Да. И я понимаю, что мы еще не обо всем поговорили и можем еще и о чем-то не успеть поговорить. По тем проектам, которые уже были сделаны, то есть один из таких крупных проектов – это, наверное, все-таки медицинские аптечки индивидуальные для каждого бойца. Проект был вместе с Министерством обороны и службы тыла. Наш фонд отвечал за пошив аптечек соответственно, Минобороны и служба тыла закупали всю необходимую внутренность, и служба тыла распределяла уже по воинским частям и, соответственно, по ребятам. Крупный проект, интересный проект, очень нужный. Мы его успешно завершили, мы об этом официально написали. Работа была такая достаточно серьезная, но я думаю, что у нас это получилось. В принципе, отзывы можно будет уже смотреть у ребят. То есть я знаю, что еще распределяются. Небольшие проекты, но опять же очень нужные, очень актуально было зимой флисовые куртки. Сейчас, сейчас, сейчас да. по аптечкам Да, еще. да, да, конечно. Вы как-то вот, их комплектовало Министерство обороны? К Министерству обороны есть ну, ряд, мягко говоря, претензий там, по амбунированию, по этому, по, по, тому. Вы потом проверяли вот комплектацию, и опять же такие отзывы есть, что да, они укомплектованы тем, что сейчас необходимо. Или, то есть, ребята, там такое, то есть оно просто на голову не налазит. Зачем нам это нужно? Ну, скажем так, на комплектации работали серьезные специалисты, вот, и проверялась, и не единожды консультировалась, поэтому претензий к медицинским аптекам Лично мы не получали. Министерство обороны занималось закупками. Мы как фонд отшивали подсумки. Опять же, те же подсумки тоже как бы просчитывалось, да, каждая и ткань и необходимые объемы и так далее и так далее. Вот. Но как бы оплачивалась непосредственно отшив, уходи, уходил, уходили подсумки в определенную местность, где уже комплектовались вручную и отправляли службу тыла, которые распределяли. Дальше судьба, ну, в принципе, как бы нам, к сожалению, там как бы особо неизвестно. То есть нам не, не отзваниваются бойцы и не говорят, вот спасибо вам большое, мы этого как бы и не хотим. Но знаем, что как бы проект прошел э, хорошо. Что касается претензий к Министерству обороны, ну, как бы... Сложно, наверное, вставать на их защиту таким как бы простым волонтером, у, Но... у вас, получается, часть же работает, как вы сказали, в Министерстве обороны, то есть у вас есть какие-то ну, связи, да, вы знаете, что там происходит. Мы общаемся, а, да. Они там вот включились, вот само министерство, в работу, они там стали помогать, они что-то ну, зашевелились, ну, По нашему говоря. мнению, у них происходит колоссальная работа. Вы же понимаете, что все сразу открыто, чтобы заработало, чтобы функционировало та же форма, то же обеспечение, ну, понятно, что должно пройти время, то есть машина только запустилась, можно сказать. Но, по нашему мнению, конечно, вы уже видны хорошие результаты. Просто как бы надо в это углубиться, надо это понять. Вот опять же, с той же формой, вот всегда возникают вопросы, помогите, спасите, надо. Ну, и обеспечивает это Министерство обороны. Ну, давайте, как бы, да, для начала мы обратимся не к волонтерам, а к тем людям, которые обязаны вас обеспечить. Там, там те же командирам и так далее пожалуйста вот у меня нету мне не дали еще что то потом уже как бы к волонтерам потому что опять же известно что не всегда заявки доходят до Минобороны. но они же не могут как бы знать, что там у иванова сидорова еще кого-то там не хватает формы угу. то есть как бы ну это опять же это мы можем об этом просто мило пообщаться да но это не под наши как бы не под нашим руководством, то есть мы этим не занимаемся. Вы начали говорить про куртки, насколько я понял, флисовые, да? Да, совершенно верно. А насколько они актуальны сейчас? Этот проект уже закрыт, ребята относили, относили хорошо. Я так понимаю, что еще не один сезон поносят. Естественно, это специализированная ткань, это вода непроницаемая, это быстро сушится, это с определенными утяжками, карманами и всем необходимым. Да, прототип был взят, если я не ошибаюсь, в Штатах. Вот, и отшит у нас по, с нашими доработками, да, и, соответственно, как бы еще один плюс большого этого проекта то, что это был украинский производитель. Uh -huh. А вот сейчас в жаркое время вы про Соединенные Штаты Америки вспомнили, они там проводили какие-то операции в жарких странах, питьевые какие-то системы, регенераторы, да, какие-то такие порошки, которые восстанавливают там солевой баланс uh -huh. в организме. Это, это требуется нам. Или, ну, то есть, Не углублялись в эту тему. Мы как бы занимались питьевой водой, занимаемся. Это то, что очень актуально, особенно сейчас, с учетом того, что у нас на дворе 10 июня, и становится все жарче и жарче. Получаем помощь от разных заводов, и будем благодарны еще за помощь. Партиями воду питьевую получаем и, соответственно, отправляем. Что касается оборудования по чистке воды, там, выводы соли и так далее, не углублялись, ничего не можем сказать пока. По этому поводу. Uh -huh. а по поводу обуви э, есть какая-то э, там обувь, там я не знаю, там берцы или специальная летняя, над которой вы вот э, Это опять же один из наших проектов, который уже завершился. Это ботинки. Они опять же были разработаны и предложены нашим украинским производителям до работы, да вот как раз в данном случае по пожеланиям ребят. Э, ребята носят насколько я знаю, одобрили. То есть мы взяли как экспериментальную партию, грубо говоря, дали на носку, высказались, и, соответственно, опять же, насколько нам известно, Министерство обороны приняло решение глобально данную обувь уже э, глобально обеспечивать наших ребят именно, именно этим видом. А вы э, помогаете определенным батальонам, да, там, вот, ну, там 75-е, 19-е, 15-е, ну, это я условно сейчас... Да, говорю. да, Безусловно, у нас есть определенное количество батальонов в приоритете. То есть это те ребята, которым мы изначально начинали помогать, и продолжаем активно помогать но э, в индивидуальном порядке, конечно, когда там острая ситуация, когда у нас что-то есть или мы что-то можем помочь каким-то другим ребятам, да, другим батальонам или другим подразделениям, мы стараемся это делать. Ну, может быть, не всегда получается, опять же, объять необъятно, это невозможно. Кроме того, насколько я знаю, благотворительных фондов э, сейчас много, вот ряд из них мы знаем, активно стараемся с ними сотрудничать, и они, скажем так, да, взяли на себя шефство над другими батальонами. Поэтому без присмотра практически никто не остался. Mm -hmm. Ну и я знаю, что вы выступаете, ну, как это сказать, по, -по, по бизнесу как посредник. То есть к вам могут обратиться вообще другие благотворительные фонды. Да. А, на Фейсбуке я видел отчет, вы поставляли вот какое-то специальное питание, просто вот. Порошок такой. Да, совершенно верно. Эта работа относится у нас к проекту гуманитарная помощь и госпитале. Очень активный проект. И вот опять же, если другие проекты у нас ограничены как-то по бюджету, то здесь, естественно, никакого ограничения, никакого бюджета быть не может. По данному проекту мы получаем гуманитарную помощь с разных стран на данный момент Европы. Специализированное питание к нам поступило из Голландии. Вот. Ну, это, опять же работать с этим питанием могут только медики. поэтому назначать и опять же принимать тоже только благодаря медицинскому оборудованию определенному. Поэтому был сделан пост, чтобы питание попало именно в нужные руки mm -hmm. и нашло как бы да, применение правильно. И про будущие проекты, если есть что-то еще, какие-то планы по поводу, кроме кунгов, то мы можем успеть, у нас есть еще пару минут буквально. По будущим проектам один из таких вот, ну совсем-совсем ближайшее будущее планируется, я думаю, что в конце следующей недели мы уже официально о нем заявим, дадим реквизиты. Опять же, по поводу экспериментального, это экспериментальная летняя форма форма сделана опять же по требованию по, по корректировке ребят, которые носили предыдущие варианты варианты летней формы по типу НАТО или э, военных сил, если я не ошибаюсь, Англии, Литвы, вот они поносили, они сделали свои выводы, они внесли корректировки. к концу следующей недели планируется получить первые экземпляры первые образцы что интересно в этом как бы кроме того что это летняя форма плюс ко всему это именная это индивидуальная форма то есть каждый пакет будет подписан специально для бойца то есть его померили ему отдали его форму все то есть налево, направо, потому что начинается путаница. Кроме того, будет именная нашивка с фамилией, имя, отчество бойца. Будет погон, уже тоже нашит. Ну и, соответственно, ЗСУ тоже уже будет нашито. То есть это будут не, не, не налепки, да, а это уже будет непосредственно подшито и распределено индивидуально. Это первый момент, очень интересный в данном форме. Кроме того, в комплект формы будет входить два головных убора. Это головной убор типа Панамы с полями, да, и наш любим, наша любимая бандеровка. Uh -huh. И еще один момент, это будет, опять же, из той же ткани, в той же цветовой гамме чехол для каски. Вот таким образом как бы, мы планируем э, пока экспериментально получить порядка тысячи комплектов, отшить порядка тысячи комплектов, отдать ребятам на носку. Ну и соответственно уже и мы будем делать да, выводы по данной форме, ну и Министерство обороны как таковое. Спасибо. С нами была Антонина Бузила, это координатор благодейного фонда крыла Фениксу». Спасибо вам. вам. До телеглядачей на телеканале «Социальная Краина», а также на телеканале Черноморской телерадиокомпании мы еще вернемся.